Запорізький художник Володимир Гуліч запрошує у постмодерну у цікаву арт-подорож водним простором і не тільки. Мистецький пароплав, ріка Море стартує від пристані під назвою Запорізький художній музей і мандрує протягом кількох місяців по Дніпру до Чорного моря, далі на захід аж до річки Уж. З палуби глядач побачить усю країну очима й душею художника. Ілюстровані подорожні нотатки, емоційні переживання. Рефлексії на радикальні зміни в суспільстві і маніфести з приводу гостросоціальних проблем. Такий порядок денний заходу, крім живопису, що охоплює семирічний період творчості майстра. Проект включає інсталяції та відеоарт, експеримент, провокацію, викривлення простору, вільне пересування у часі, переплетіння реального та міфологічного, концептуального та класичного під час мандрів митець гарантує. Тож запрошуємо у захоплюючу подорож новою реальностью, де панує абсолютна свобода думок, поглядів і позицій. Данный проект називається Ріка моря. Возник он очень сложно и неоднозначно. Это и отражение его мыслей по поводу оккупации Крыма. Некоторое время Гулит жил в Крыму, но После оккупации Крыма он вернулся назад в Запорожье. Это и экология в нашем городе, и это и наш Днепр как символ, и как он говорит, хочет открыть такой поток энергетический, и водный, и всякий культурный, и духовный поток по в воде буквально из Черного моря аж до реки Уж через всю Украину. Все мои наблюдения, они связаны, в общем-то, с близостью моря или реки. То есть так я вот оглянулся на себя, я жил все время, ну, то есть как бы или на море, или на реке. То есть если этого не существовало рядом, то там мне было некомфортно. И служба с морем была связана, и потом я работал Керчеры, и Проме, то есть как бы я ходил мотористом в Антарктиду. И вот после, и до, до службы я работал на реке, на Днепре мотористом и боцманом. То есть как бы у меня такой вот немножко получился Клод Мане такой. Здесь представлены работы, сделанные из пакетов, которые были выловлены в Днепре. Мусор, грязь, превращенное в произведение искусства, мыслями художника. На всех этих работах есть, мы видим эти пакеты, на которых ну, неистребимые бренды, да, неистребимые названия. Тут возникает некое противоречие. Во-первых, сиюминутность жизни пакета и ее просто жизнь, которую ну, просто невозможно убить, истребить. С одной стороны, пакет, который взяли и выбросили, а с другой стороны, он не перерабатывается, живет долго-долго. С одной стороны, бренд-название, это тоже сиюминутность рекламы, которую мы увидели и забыли, а с другой стороны, она ждет ее тоже невозможно истребить, живет невозможно истребить. И вот мы видим даже вот в этих произведениях искусства уже переработанных, да, уже видоизмененных пакетах, а мы все равно видим название всех этих брендов, всех этих торговых марок назвал он этот проект «Влюбленный Геракл». В этом названии тоже есть своеобразное противоречие. Геракл как сила, как э, ну, великий человек и влюбленность. А влюбленность – это такая своеобразная слабость. Я не знаю, думал ли я об этом Владимир Гулевич, но мне кажется, вот для меня это так. Эту мысль о влюбленном Геракле он начинает развивать в других своих работах. Вот, например, э, сзади меня увидите вот этот диптих влюбленный Геракл. Это а те же фигуры из пакетов, только сфотографированные и размещенные в золотые рамы. И опять же, мусор в золотой раме, да, тоже такой своеобразный образ возникает. Причем образ может быть даже образ нашего времени. А вот эти вот, опять же, эти пакеты это ненужность, это сиюминутность, это, ну, опять же, такая мешающая и реклама, и мешающая пакеты, Помещенные, поднятые на пьедестал и помещенные в золотую раму. Дальше развитие этого проекта получило вот в этих вот фотографиях. Повернутые горизонтально сфотографированные фигуры в черно-белом цвете превращаются в пейзажи. То есть опять он смотрит по-другому, у него по-другому развивается мысль. Да? А, ну а самая музыкальная работа, это вот тут мы видим, это что-то напоминающее даже интерьерные светильники украшения да и опять же эти пакеты ритмично расположенные я не знаю как их художник выбирал но мне кажется что в конце концов у него вот выбрались куски именно достаточно вот гармоничные которые как-то вот Собрали в ритм всю эту композицию. Ну, не знаю, может, я слишком высокопарно говорю об этом <laughs> об этом случайности, а, но я провела тут некоторое время в этом зале. И, по крайней мере, ну, она меня ну, не раздражает. Вот, она как-то органично смотрится, несмотря вот на материалы которые он использовал я вот назвал там как бы влюбленные гераклы вот этот вот как бы весь павильон то есть как бы это люди которые в принципе воюют они влюбляются в друг друга и друг за друга готовы жизнь отдать да вот как бы одна один вид скажем наблюдение моей как бы мужской дружбы любви да как бы вот потом как бы художник обычно художнику конкурент даже если они дружат всю жизнь все равно они внутри конкурируют между собой. Ну, так, это нормальная конкуренция, в принципе, да. Ну, а любовь все существует все равно, и вот как бы поддержка друг друга, там, зная, что ты никому не нужен, там, допустим, в каком-то городе художник, допустим, не востребованный. Вы назвали мужскую составляющую. А да. если влюбленные, то я предполагаю, прежде всего, женскую присутствие, во всяком случае, женскую. я говорил о любви, там, там нет женщин. В это, ну, там нет женщин в этом зале, там все мужские фигуры. Я имею в виду, что вот как бы я рассматривал морскую дружбу, Морская любовь, ну по, -по, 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 -по. то есть как Женщины бы. Совсем нет места таких. Чувств. Нет, почему? Ну я говорю, о, о моих наблюдениях на реке и на море, ну, женщина на корабле это плохой признак, вообще как бы, есть такая еще как бы фишка. А, женщина на теплоходе? Ну на теплоходе это женщина прекрасна, но ну, ну, все ее нарушают моряки, вы же понимаете, да? Владимир Холюч участвовал во многих проектах. Каждый раз это вот мысль, концепт, показанный. Средствами, выразительными средствами художника. Он был, участвовал в проекте, который назывался «Окупированное искусством», оккупованным искусством», который был в Харькове, сразу, когда началась у нас война. И художники выражали свои мысли по поводу такого бедственного положения нашей страны, по поводу нашей растерянности, нашего разочарования и, действительно страха перед будущим. Это был проект о куповании Есть у него проект, который называется «Промары в котором он выражает свои чувства по поводу оккупации Крыма. Мы знаем Владимира Гулича как одного из кураторов и организаторов проекта «Берючий», когда художники выезжали и нашим, в городе творили современное искусство. Каждый раз его выставки были событием. Каждый раз они привлекают интересных людей. Каждый раз хочется посмотреть, что, что у них нового, интересного получилось. Тем более, что каждый каждый раз это не только выставки, это еще инсталляции, это еще музыка и ну, такие интересные современные концепты, мысли люди. На каждую выставку приходят разные люди. У нас музей, у каждой выставки есть свой, э, свой зритель. Внутри Крыма, то есть как бы в то время, когда это все происходило, ну вот именно началось это все оттуда и все это началось гораздо раньше, чем мы туда даже как бы приобрели там мастерскую и в принципе, ну это как бы такое личное в общем-то, наблюдение. В принципе, конечно, это был посыл какой-то, наверное, внутренний и в этих работах. И я не знаю, для чего это писал, то есть как бы я я просто не мог ничего больше другого делать, как рисовать. Вот. и была такая серия, как бы она большая. На самом деле я собрал в этом зале там то, что я успел перевести из Крыма. Сейчас там половина работы еще осталась там, и поэтому это невозможно сейчас перевести. Вот. И, ну и в принципе, когда тебя там после полтинника в общем-то выбрасывают на улицу, как бы это не очень приятно. Да, конечно, я поменялся. Все поменялось буквально в одночасье, да, и все наши друзья, скажем, тех, на которые мы оглядываемся, когда нам хорошо или плохо, все они имели свою точку зрения, то есть они идентифицировали себя как украинцы. И в тех странах, в которых они находились, они они считали себя украинцами и, и гордились этим. Я сейчас делаю в Турции международный проект, который будет осенью. Он касается трех стран. Как бы, и это инициатива запорожская, наша снасть. Вот. Делаю вот этот проект «Река-море», он будет в трех-четырех городах еще выставлен, уже есть договоренность в двух городах. То есть, как бы, есть договоренность во Львове, есть договоренность... Ну, Карася я могу что-то показать, часть этого проекта, поскольку я с ним сотрудничаю еще с института. а в Лавре, допустим, будет на осень проект уже более расширенный. То есть там мы сможем повесить экран хороший и музыканты. То, то что мы делаем, музыкальный перформанс, это коллаборационный такой момент. То есть когда включена и видео, атмосфера живописи и вот этого зала, и, то есть музыка для этого состояния, музыка для этого помещения.